привет! Это обзор фрукта под названием Blizzard. Сегодня мы будем осматривать фрукт Логия. Blizzard сейчас вот Логия. Ими попросту бить не могут. Первый скин Snowflake Shuriken. Вот такой вот. Сейчас туда пульну. Сейчас откатик быстренький. Если нажать, то 2 сюрикена кидает. Но также можно зажать. Вот, когда ты зажимаешь, у тебя вон так снежинки вырастают. И ты кидаешь уже где-то 6 или 5. Второй скилл, White Out. Также можно зажать. Вот, вырастают еще снежинки. Вот только не знаю, в чем прикол зажатия. Может, урона больше. Ну, 4612 урона от второго скилла. Ты офигел? Я хотел первый скилл проверить. Если не зажимать, такой же урон. Первого скилла урон 535. Умри. Так, третий скилл Howling Wind. Его также можно зажать. Вот, еще снежинки нарастают и пам. Урона вообще меньше всего 3495. Это пока что меньше всего урона. Что если нажать? Ну еще меньше. Это на макс статах. Пропустим пока что Blizzard Domain и полет торнадо. Он так вот чисто под вами, вот на руках появляются снежинки и делают под вами такой снежный вихрь. Если в кого-то врезаться, то ему будет наноситься урон. Эта штука очень полезна в фарме. Вообще Blizzard хорош для фарма. Сейчас покажу еще почему. Что-то он не дамажится. Ой, залагало. Ну что, полетели. Blizzard Domain. Также можно зажать. Но не знаю, в чем разница, опять же. Если нажать. Такс. Вот, он все стягивает, и потом реализует такую зону, где всех дамажит. А еще, когда вы идете в эту зону, то всему экрану снежинки. Уи. Сейчас покажу, если зажать. Не знаю, в чем опять же разница. Вот опять снежинки нарастают. И вот. Ну как будто территория больше стала. Что-то надо там оказалось. Вот это все его скиллы. На этом обзор закончен. Всем пока.